Здравствуйте, моя тема — это методы улучшения памяти. Начнем с того, что память — это одна из наиболее важных свойств организма, которая обеспечивает усвоение информации из прошлого опыта, либо из ранее, который, в общем, вы слышали ранее. Хранение ее и воспроизведение для решения актуальных задач и построения поведения в настоящем. Также эта память основа, на которой формируется поведение, мышление и сознание, то есть психическая деятельность в целом. Как можно улучшить память? Какие методы существуют? Метод Пифагора — это каждый вечер, когда ложитесь спать, вспоминайте все то, что происходило с вами за день, вплоть до того, во сколько вы проснулись, какой рукой взяли зубную щетку, во сколько выпили чай, какие были носки у прохожего, если вы на них обратили внимание. И это позволяет не только улучшить память, но также и анализировать какие-то свои действия в течение дня и, возможно, что-то изменить в своей жизни. Метод Локусов — это мнемоническая стратегия, которая берет свое начало в Древнем Риме и Греции. А в чем заключается этот метод? Чтобы что-то выучить либо запомнить, нужно представить свою квартиру либо свою комнату, и то, что вы пытаетесь выучить, нужно разложить по каким-то местам. Например, положить на диван, то, что одна из функций мозжечка — это координация движений. Когда вы будете вспоминать эту информацию, в вашей голове будет возникать образ вашей комнаты либо квартиры, и все это вспомните и сможете ответить. Система привязки — это связывание конкретных слов в серии чисел, например, от 1 до 10. То есть вы в голове представляете себе 10 колышек, и то, что вы на них вешаете какую-то информацию. Ну, из самого простого, например, первое, что мне нужно сегодня постирать черные штаны, второе, то, что мне нужно сходить в магазин. Также это можно учить что-то связанное с учебой. И когда вы будете отвечать что-то или вспоминать, вы будете вспоминать эти колышки и вспоминать, что вам нужно будет сделать в течение дня. Методика рационального повторения, которую разработал Герман Эббингhaus, это немецкий психолог-экспериментатор. Его метод заключается в краткосрочных и долгосрочных запоминаниях. Алгоритм. Для того, чтобы данные сохранились в памяти в течение 2 дней. Первое — повторение информации сразу после того, как вы ее прочитали, с ней ознакомились, либо услышали. Второе повторение идет спустя 20 минут после первого, следующее повторение через 8 часов после второго, и следующее повторение спустя сутки после последнего. Тогда информация уложится в вашей голове. Для более длительного срока хранения информации интервалы между повторениями нужно увеличивать. То есть первое повторение после того, как вы сразу с информацией знакомились, следующее через 40 минут, следующее повторение будет через день после второго, четвертое повторение — это через 2-3 месяца, и далее через 2-3 недели, и следующее через 2-3 месяца. Тем самым вы запомните какую-то информацию на более длительный срок. Также американские психологи проводили эксперимент. Они попросили студентов законспектировать лекцию в письменном варианте и законспектировать ее на ноутбуках либо на компьютерах. И те студенты, которые писали от руки, они запомнили информацию более качественно, запомнили ее быстрее, она лучше у них уложилась в голове. И также еще есть такой метод жвачки, но он не доказан, и он до сих пор изучается, то, что когда вы жуете жвачку и учите какую-то информацию, у вас это в голове откладывается. Этот метод я на самом деле проверяла на себе, то есть когда я что-то учила, я жевала эту жвачку, но чтобы что-то мне нужно было вспомнить, мне нужно было опять заново начать жевать. Ну, например, завтра у меня экзамен по анатомии, я сегодня сижу дома, учу, жую жвачку параллельно, но чтобы вспомнить, мне на экзамене по анатомии нужно сидеть с жвачкой во рту. Вот. И в конце предлагаю вам книги, которые развивают память. Эти книги не проверяла на себе, просто посмотрела их. По отзывам их, в общем, советуют читатели, которые уже с ними ознакомливались. На этом у меня все. Спасибо за внимание.